Начнем мы с морковных пончиков. Для них нам понадобится, э, как мы уже говорили, морковь, uh -huh. э, молоко, водка, uh -huh. мука, живые дрожжи, э, сахар, соль. Сколько чего нам знадобиться? Ну, нам понадобится буквально две моркови, 10 граммов водки, но 10 граммов вы можете измерить ложками, тем более, что ложка вмещает в себя, ну, разно, по-разному, от 8 до 12 граммов. Вот, властная вся ложка, особо быстро, сколько она вместится? 8 грамм. Значит, нам понадобится миска. Так. В нее нам нужно... Насыпать муку, так. но муку Рекомендую всегда просеивать. Я так зрозумела, приступили мы до теста, власне, да? Сначала, конечно, нам нужно приготовить тесто, потому что оно должно подойти. Пив килограмма муки просеиваем через такую чашку. Пол килограмма Давай, муки. я впораюсь с этим, а, а ты как же Костя? Же... А ничего, ты вообще я навчена мама. Также нам для этого понадобится 10 граммов свежих дрожжей. Там дрожжи Свежие. мы вот просто разминаем туда так. и насыпаем вот такую вот. Ага. Костя хочет помочь. Насколько людей нам э, можно приготовить? Ну, это на хорошую семью. 4-5 человек, О, они от души поедят. Это десерт или основная страва. Как подавать? Когда? Ну, он, конечно, может быть в качестве десерта, mm -hmm. но такие пончики я бы ел и утром, и вечером, и на десерт, и вместо основного. Очень mm -hmm. хорошие. Дим, э, морква меня надыхай, але горилка, ну, трошки лякает, мене, честно тебе скажу. Можешь не бояться вовсе. Почему? Потому что... Когда мы будем это готовить и при высокой температуре, то м -м, спирта не будет вовсе. Либо матиста. Так, и нам еще понадобится. Так, я Ну, я всегда в руках держу, если мне даже нужно одно, я беру два. Мало ли. Так, вот получается, что нам понадобится одно. Ага. И мы возьмем, молока. молока. Ага. Капнем где-то граммов 30-40 сливок и аккуратненько замешивать. И вот таким вот движением, покручивая миску mm -hmm. и Слушай, а губы. Цукор. Что э, в в доливатых такетистом? А, можно. Uh -huh. И вот сейчас ты права, мы добавим немного сахара именно для того, чтобы наши дрожжи, в общем-то, включились. Uh -huh. а, когда используются дрожжи, то соль, если она по рецепту идет, то ее все-таки нужно использовать где-то в конце. Почти замесили тесто. Что случилось? Ты хочешь по помочь? Хочешь вмесить тесто? Вот, готово. Вот, вот, Классно. вот, вот. Когда оно подойдет, оно станет еще мягче, воздушнее, поднимется. Так, я беру полотенце и накрываю угу. тесто. И поставим его при комнатной температуре, чтобы оно у нас подошло в течение 20-25 минут. Тесто мы поставили, тесто подходит. Сейчас мы будем готовить морковь. Мы можем ее натереть на терке, но я сторонник того, чтобы продукт оставлял какой-то, имел какую-то фактуру. Дивись, всех, дядько вправно все робит. Нарезаем. Это очень универсальный продукт, который можно использовать практически в любых блюдах. Костя, я понимаю, что ты уже хочешь морковь, но тебе пока рано, но когда ты уже подрастешь, ты обязательно будешь кушать, мама тебе обязательно будет их готовить, морковные пончики. Что пишем а, о не... ты дуришь, что стало вот. далее? Мы ее потом, э, получается, термически обработаем. Угу. Другими словами, протушим ее в меду с корицей. Так, мы выставляем какую температуру. Ну, здесь где-то пятерочку, шестерочку на данном. Костя, твоя мама не безнадежна. С такой техникой даже я могу сдать. Вот опять-таки нюанс. Господи, не... мы не будем использовать масло. Так, ми додали морковь. Так. Можемо одразу додати мед. Мед нам подобається буквально одна-півтори столової ложки. Дімчик, я бачу, тобі не завадить моя допомога, да. тому Косю відправляємо гуляти, а я вже хочу поринути в процес. Значить, ми протушуємо морковь. Ой, на навис в... сучок уже пустила, чисто мед растопил все. Мед, да, когда он нагревается, он ага. становится текучим, ага. и вот за счет этого как раз-таки мы размягчим и протушим немного. Ну морковинка. и морковинка свое дело знает, она тоже видит. А еще нам сик. мы сейчас туда натрем душистой корицы. А прям туды? Да. Давай, я приблизно с сук. Так. И еще немного, да. Я пока подготовлю противень. Дим, а на нам декон? А, ну, для того, чтобы сформовать на нем а, наши будущие пончики. Угу. Так, давай уже выключим, наверное. Давай. Морковь. Да, Можно а, смазать противень немного растительным маслом. А С э, сонештыково улия? А да, у -у -у. это обычно подсолнечное масло. У -у -у. Так, Ости и вот наше тесто, тесто. Тесто перешло. Подошло. Мы его отделяем от миски. Берем просто в руку. И давай я сейчас я с тобой поделюсь и покажу тебе, как ты можешь смазать тоже руки, чтобы они тебе не мыть. Прямо отсюда чуть-чуть. Да? Mm. Да. Бери. Теперь делаем такие вот движения руками. Oh. И. Нет, нет, ее закручиваю, закручиваю, закручиваю. Вот, вот, вот mm. так, вот так, вот так, вот так, вот так. Есть. И теперь вот такие небольшие шарички. Раз. Uh -huh. ah, и ah, слухай. И это сюда. Я лода. Так. Смотри, у тебя они Слушай, практически я, того же я размера, прям как надо. А чего, у тебя отлично получается. Опа. Ну что ж, мы подготовили ага. основу под пончики, нам, наверное, достаточно. Потом пальцами, щепотью нужно сделать вот такие вот углубления. Ага. Вот так вот. Я почуваюся себя настоящим скульптором. Э, Навіщо нам вот такая Це Это, напевно, для нашей моркови, да? Да, Юлечка, ты права. Ага. Мы сейчас туда будем отправлять морковь. Ох. Вот так вот в середине, даже вот в таком теплом виде, уже можно их складывать. Угу. И пока ты вот дальше добавляешь морковь, я уже начну подготавливать масло для жарки. Ага. Мы берем вот такой вот тоже еще один сотейник. На каком огне треба смазать такую олью? Важно следить, чтобы масло не перегрелось, чтобы оно было просто достаточно горячим. Следующий этап приготовления пончиков. Потом мы берем их в руки и, поддерживая вот так вот пальцами, просто начинаем заминать, формировать такие вот шарики. Ой, слуха, мы на к выпадку. Можем оставить... Не-не, мы же додерживаемся рецептуры. И вот так вот катаем. Смотри, как мы с тобой быстро и ага. непринужденно заделали довольно большое количество пончиков. Так, тобто це на нашу велику шумну родину з багатьма дітьми вистачить. Да. А теперь делись технологией, как сделать так, чтобы пончики просмаживались э, нормально, чтобы они были сырыми, но при этом были вкусными э, и мягкими. Нужно готовить их на средней температуре, чтобы они не сразу же зарумянились в... и остались сырыми внутри. Нужно этот процесс немножечко растянуть. Э, масла должно быть довольно много, но не нужно их прям топить в этом масле. Mm -hmm. Достаточно, чтобы их покрывало наполовину. Mm -hmm. Ну что ж, давай я попробую заложить туда первый, давай. а дальше ты Мне я відчув на безпечну відстань. А вона досить пристойно себе. Погодить. отлично. отлично. Смотри, як красиво. Твоя очередь. Березь саму за себе і за тебе, звичайно, діти. Сука, а вони не зліпляться між собою. Може, їх треба розлучити? Нормально. Видиш, как Ой, їм сую. там тісно, вони хиляться одне до одного. Ну, ми ж не будемо всіх туда туди пихатися. Не будемо, так? Да? От якраз п'ять вот у нас поміст. Як ти і обіцяв, це дійсно чудо. Знаєш, я вражена, що все просто, що ніяких надмірних зусиль. и уже от в процессе пончики. А, что мы делаем дальше? А дальше ты берешь свои любимые щипцы. Ага. То есть их нужно перевертать, да? Ну да, потому что с все, все равно. Слуха, Смотри, ой, красиво. Ой, очень-очень аппетитно. Что значит смаженное тесто? Да, это очень аппетитно, вкусно, и мы, да. как ни странно, это очень любим. Хотя любим врачи, врачи говорят, что вредно. То, что с душой, то, что в радость, оно не может быть вредным. Так. Теперь нам нужно подготовиться к тому, как мы их будем доставать. Вот я подготовил мисочку э, с бумагой. точка, напевно, она будет всотувати зайвый жир. Дим, э, мы так их и подаем с серветкой, или как-то нужно их а, Нет, мы их положим на красивое так. блюдо и еще их посыпем сахарной пудрой. Соответствующая случаю красивая тарелка. Так, шукайте в хате какую нибудь великую тарелочку. Это как раз тот случай, когда нужно выкласти все пончики для гостей, для себе улюбленных. Так, ну что, притрушивать uh, можно, да? Да, смело. Смело. Да, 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 Не да, да. Тоже вот так вот по домашнему, и и конечно. Тем более ее все любят. Так. И употреблять их можно как со сметаной, так и с какими-нибудь джемами, вареньем, oh, что понравится. Дорогі глядачі, я думаю, що дімі час запатентувати моркв'яні пончики, щоб це вважалося щирим питовим українським е, надбанням. Отлічна ідея сразу Прекрасно. після програми відправляємося в патентне. Бюро. Фінальний штрих досипаємо цукровою пудрою всі наші пончики. Молодці Ну, дорогі друзі, наше перше просте кулінарне чудо свершилось. Ми зробили морковні пончики. Ну що, Юля, Костик, давайте пробувати. Налітаємо. Ой, це просто якась насолода. Вони ще гаряченькі. Ой. М -м -м. М -м -м. М -м І що дивовижно, тісто просмажилося так швидко. М -м. Це смакота просто неймовірна. Нестандартний вкус. Бачиш, які дива, справжні дива, трапляються на кухні. Скоро і на нашій. Чекай. Обикновенне чудо. З парковки, як і обіщено. Морквені пампушки. просійте борошно, розімніть дріжджі і додайте до борошна. Потім додайте горілку, молоко, вершки, яйце і цукор. Замісіть тісто накрийте рушником на 20-25 хвилин. Очищену моркву наріжте тонкою соломкою, покладіть у розігрітий сотейник та додайте мед. Протушкуйте моркву на середньому вогні, постійно помішуючи до карамелізації меду. Потім додайте корицю, розмішайте і дайте моркві охолонути. Змастіть дико рослинною олією. Сформуйте з тіста кульки. Зробіть у тісті поглиблення і покладіть у середину моркву. Розігрійте олію у сотейнику. Сформуйте і обсмажте пампушки. После приготування перекладіть в миску, застелено паперовим рушником и посипте цукровою пудрой.